Це колекції пригоди у Кирило. Mm -hmm. Це що штучні гроші, просто у друзів посупив, мені сподобалось це штучні гроші, так. Да. Мене просто пригостив э, штучними грошима Роман. Чи Сашко. Це штучні гроші. Или нет? А прикинь, нет. Это что, справжні гроші я нашел в кишені? Та не може бути, я должен... Май oh гаш, це така цінність. Вау. Wow. Ну це тим більше стильно. Ну, це на, на ходий кінець називається. Залишається. Головне не по... Грушевського не цей. Не пом'ято. Він пом'ята не такий красивий. Отак. Навіть не як масону. Грома учима, все нормально. Він глядає, просто з кино. Якщо чого. Это это бездельство там сейчас загучено но я не знаю у меня постоянно все малюно поменяется

i bon, down uh -huh. Я вам сейчас такие покажу. Ты сказал, я хочу стыдно. Там, где когда я выхожу на эту высокую хуйню, там надо обрезать ее, вот за первый-второй раз, Раз, чтобы не вых выходы на повторы и не пресечь. Сейчас, сейчас скажу. Он ну, будет один, только красивый,

А вот тут надо, чтобы этого реверба не было. Потому что это типа. Понял, то как припев. А это уже куплет. короче, сделать меньше ревера просто. Он тонет вообще. А какие это... Ты говорил, что ты бы какую-то часть хотел оставить. Я уже, я уже ничего не понял. То есть я сейчас послушал, он нормально звучит как-то, и я такой, блядь, похуй. Да недавно То есть нашла ты бы оставил Все? Ну, походу, да. О, бабки. Целый первые 100 долларов, который я заработала в кино. Первый мой гонорар в кино это было 2000 долларов. <реш> <реш> да, з цих ділянок я заплатила за свій другий рік, навчання в кіношколі. І це одна з соточок, які мені тоді прилетіли Ура! за мій фільм. Ура! До речі, фільм вийшов повна лаже. Але бабки мені заплатили. <реш> вот, і зудин. далі це перші 200 гривень, які я заробила в театрі. Різниця між кіно і театром... Поміщен. <średEN> ну no, це, звісно, тебе тільки арт протеста від свого роду. <średEN _> Але мені моя... подобається, що ти їх зберігаєш. Я теж зберігаю. А це моя брошюра з моєю першою головною ролью в театрі. Oh, я грала мону з безіменної зірки. І oh, на це от я, партнер Іван. І ми цю афішку роздавали по місту приходили Йо-на-на. і дивилися нашу виставу і казали, які ми молодці. Боже, як, боже, як чудово. Oh. Неймовірно. Можна? Дякую. Дякую. Рісно, Я була прекрасною моною, така капризна, як вони і хотіли. Вау. Wow. Такі скарби нещодавно знайшла. Going around. We must please, business head to discover deep the head of a wisdom becoming to live. I want to say, tell him a sister, tell him a sister, tell him a him Вот, с ребятушечками. писали. снимаю такую поджарочку тут Ты... у меня. Абрикосом варенички. Смотрите, просто... вот. Абрикосик, 24-й годик, блин. Запорожье приехала банка. Не что-то там. Смотри, уже блестит на сковородочке, блин, Я да? просто Да, давай. Там, не Рассола у вас в не Ты думаешь, там бокалы бокалах Вокаль? Реально. Выглядает, Да. я так начин, очень Там, где стоит, там, там, где я, там я Я рот! я уже чувствую вот, именно. Почему я тебе помогаю в твоих сбоченных фантазиях? Мы подходим к финальному этапу. Но тут главное, главное не подвести этот момент. Это когда оно еще поблескивает и уже перепекается, но еще не для финала не погорело. Все, покидаем корицу. Бле... Да, это яблоки, яблоки mm -hmm. с корицей получается. О, а яблоки на балконе. Яблоки на балконе, еще можно яблоко. Типа, давайте яблочки за Ого. Давайте, давайте. Давайте, запекайте. давайте. давай. на балконе запекайте. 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 Вот черт. Запекайте. Все, Тина, бро, бро. я ж не можу спробувати цей шедевр. Звичайно, мочи. Ти людей ви втягиваєш. Ну що ж. Тупо людей втягуєш свою секту Ми маємо це спробувати це. значить, Макарони. Макарони по полтавськи дороблені, які являли. Макарони. Так, така друга разом. У варень. я правильно розумію? Так. Спагетти да. в варенье. Соломи спагетти в варенье. Выходите на какие-то салаты? Это вообще есть все нюансы. И корица. И, И корица. А еще бы яблочек туда, да? И гарбузика туда. Это как шарлотка разобрана на запчастины. Фу. Не, я тоже хочу уже попробовать. Ложки нет. Нет, ну что, ну, как тебе сушить? Что даже дымнуло поемно. Ну творожок бы не помешал. <свят> творожок бы не помешал. Или сметану хотя бы. <свят> Сметана. Йогурт можно. Ну тоже совсем поебанутом будет. Сильно жидкое. Суп какой-то наверное, еще в йогурте. Это жесть. Ну это это странно, но это прикольно. Тоже правда, что странно, странное, думаю, это <связь> превращено в Хотя все мне кажется, что все сливочного масла очень теплое для фирмы. <связь> Можно. Ой, жирный жир, нахуй. Просто жирный жир у вас. Передача вам надо называться. Жирный жир. И вы же льете тупо. Драссно. Маслом. Тупо, блядь, хлеб в кокосовых сливках и сахаре. Бля, это вкусно. А что там? Я не хочу, чтобы это было вкусно. Но ну, это ты так. Ты такой человек. Но это вкусно. Теперь ты такой человек. Без что ты сделал? Ну как хлеб, хлеб с вареньем, только горячий. Это покруче, нет, это особо. Теперь, чувак, нет пути обратно, понял? There is no backup, bro. Ты что, джипал твои сердце теперь? Ты типа либо все, ты уже да тут, ты либо тут, либо там. Бля, это жестко. Ну смотри, там ты именно угадал, я тоже об этом думал. Yeah. Нас нас кустырягачи там я. Yeah. <laughs> Нет, так это можно сделать прямой yeah, эфир. О, хочешь сделать? Эй, сучка, ты уебиска. Почему все? Сейчас. А это все. Пустой вареник. Боже. Разрезанные полочки. Это ужас. Короче, когда ты ешь вареники с вишнями, однажды тебе попадается пустой вареник. Ну, было. Не поверю, что не было. И вот этот пустой вареник, это вот по вкусу то, что у Кирилла получилось. В его великолепном блюде. Вот, и мы сошлись на том, и громко смеялись. Ну, относительно громко, насколько можно это назвать громко. Боже, вот это местяк. Это, это дом старше, чем я. Оу, oh, е, yeah. вот тут, бля, тут сидеть, прикинь, летом сидишь, тут читаешь книгу, куришь, если хочешь, да. Вот это типа книги. Блин, надо еще себя в порядок привести, I'm sorry только проснулся, в гостях был и, блядь... Что, хотел поговорить про контролируемое безумие немножко, но я не знаю, сейчас посмотрим. Нет времени у меня рассиживаться, буду на ходу. Фух. Ой, боже, наконец солнце. Да, началось это сегодня с утра. Мы с Кириллом пили И у него есть канал там где-то в Инсте. Наверное, в Ютубе, не знаю. Там, короче, где он себя называет Шизик. И типа а там делает какую-то дичь. Вот, выставляет это. И меня спросил, было ли у меня такое, что я вот этим безумием как бы то ли спасался, то ли выражал его, то ли еще чего. Я ему, ну, рассказал там вкратце красный свет, но ну, можно идти. Я обожаю. Да? Как бы... Как бы да. То есть вот когда ты... Ну, безумие вообще, это, знаешь, это бурная река, которую надо пройти. Потому что по ту сторону безумия находится реальная здравость. Реальная здравость. То есть те программы, то состояние, в котором мы находимся, это настоящее безумие. Просто мы этого... Ну как, это умность, но я имею в виду это трэш на дроте, ну то есть мы закапсулированы внутри каких-то своих сценариев и э, вообще государственная система, система мира вот этого общества, она вся ну как бы как вымысел, по сути и можно было бы по-другому, но мы не можем от этого освободиться, то есть нами помыкает общество, воспитание и бла-бла-бла-бла-бла, это уже в нас и соответственно так просто не освободиться и для того, чтобы растрясти эту, как бы, этот муравейник, эту кабину, но ну, mm -hmm. ее надо взломать и стать безумным, да, сойти с ума. Вот, но при этом не потерять разум. Это очень важно. все мы же в магаз зайду, что-то куплю себе по Бырику. Нет. Нет, я зайду позже. Позже зайду, а там уже будет видно. Мне надо сегодня уборкой заниматься или пока что буду занят другими делами. Да. В общем, приходишь, или я пришел, люди приходят к такому состоянию, которое можно описать словами "контролируемое безумие". Это когда ты в принципе расслабляешься и в этом расслаблении ты входишь в, в состояние, в котором ты максимально спонтанный. Безумие это спонтанность. Это когда у тебя нету плана действий, это когда у тебя нету, ну ничего, ни мысли про приличие. Любая мысль это память. Ты просто ничего не думаешь. И вот отпустить вот это безумие. Но контролируемое безумие. То есть пульт управления у тебя в руках, и ты сознательно управляешь этим. Это самое ценное. Потому что если ты сойдешь с ума без возможности вернуться, это все, это уже пациент клиники, это добрый вечер, это уже галоперидол начинается. Галоперидол, боже, ой боже, я как вспомню. Однажды в своей жизни имел неосторожность съесть таблетку голоперидола и запив ее бокалом вина. Один из худших вечеров в моей жизни. Но у меня никаких показаний к нему нет. Это просто... Просто эксперимент. Скажем так. Да, если ты не можешь вернуться уже в здравое состояние, то это беда. И вот по-настоящему трезвые люди, они могут быть безумные, они проходят через это безумие. Это, мне кажется, необходимо. Иначе свобода никак не достигается. И здравости, и спокойствие, и отсутствие тревог — это через безумие. Ты переплываешь реку безумия и остаешься уже в этом чистом пространстве, так сказать. Но вернуться ты всегда можешь. То есть у тебя нету той серьезности, которая тебя опять закабалит и заставит как бы заставит, как бы, остаться в ней, вот. То есть... Ты можешь быть и тут, и там. И это, наверное, вот характеристика, по-настоящему, здорового человека для меня. Он может быть безумен, по-настоящему, он не боится безумия, он не боится э, выглядеть, там, как-то плохо или, там, нереспектабельно. Он свободен от этого. В то же время когда надо, он может остыть. Он может, ну, в, нем контроль есть, он, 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 себя, он себя держит, он умеет себя держать. Это важно.